Я дякую, що залишатися з нами. Отже, на телеканалі Київ продовжується програма громадська приймальня. Ми маємо з вами п'ятницю, 27 червня, другий блок поради лікаря. Отже, блітеруючи атеросклероз суди нижніх кінцівок, це хронічне захворювання артерій ніг, яке може спочатку виявлятися незначною кульгавістю або відчуттям оніміння і похолодання в стопі. При прогресуванні хвороби та відсутності своєчасного лікування можливий розвиток гангрени кінцівки, що може призвести до втрати ноги. Ймовірність прогресування хвороби залежить від багатьох факторів. Вираженості факторів ризику атеросклерозу, куріння, цукровий діабет, гіпертонія, спадковість і так далі. Відсутність адекватного лікування, також недотримання рекомендацій лікаря. А своєчасне звернення до фахівця, якісна консультативна, лікарська а при необхідності хірургічна допомога дозволяє помітно полегшити страждання підвищити якість життя хворого, зберегти кінцівку і поліпшити прогноз при цій важкій патології. За мить продовжимо. Андрій Бицай, кандидат медичних наук, старший науковий співробітник відділу хірургії, магістральних судин інституту хірургії та транспортології імені Шалімова. Сьогодні у нас і студія тема дуже важлива, тому звертаю увагу. Дуже прошу вже телефонуйте 223-09-71 223-09-71 Андрій Миколаївич, рада вас бачити. Добрий, день. вам також сьогодні. Дякую, що знайшли час. Я так розумію, що у вас ну досить велика кількість операцій. незважаючи на те, що там літа, але люди як хворіли, так і продовжують хворіти. А на превеликий жаль, такі це ж різне захворювання. Правда, це ж не просто там якась патологія, яку можна коригувати. Це вже грізне захворювання, яке ще має свої певні ускладнення. Я єдине на початку, ми вже з вами зустрічалися і цю тему починала обговорити. Ми сьогодні більш детально поговоримо про лікування, зокрема хірургічна, те, чим ви її займаєтеся. Але єдине, нагадайте, що таке аботеруючий атеросклероз судин нижніх кінцівок. Які от як він розвивається? Дякую, що у мене ще появилася одна можливість перед телезрителями освіти ту тему, достаточно актуальну тему. Облетриющий терроский рост — это одно из э, грозных сосудистых заболеваний. Грозное оно тем, что э, поражает э, большинство артериальных бассейнов, значимых артериальных mm -hmm. бассейнов, э, головной мозг, сосуды головного мозга, э, сосуды, которые кровоснабжают внутренние органы, сосуды, которые кровоснабжают нижние конечности, фактически все что живет, оно живет за счет кровообращения. Все это подвержено облитерирующим заболеваниям, в частности атеросклерозу. Так вот э в нашей предыдущей программе мы говорили о том, что наиболее знаковым симптомом, что должно насторожить человека о присутствии этого заболевания, это так называемая перемежающая хромота. Это та ситуация, когда э пройдя определенное количество uh -huh. метров, uh -huh. в частности от 100 и менее метров, человек начинает, пациент начинает обращать внимание на то, что появилась возможность остановиться, отдохнуть. Потому как вроде бы сильно заболела нога. Пройдя определенные тот же метраж 50-100 метров, он остановится вновь, и это продолжается постоянно. И об этом стоит задуматься, и это является одним из важных моментов, которые должны нацелить человека на то, чтобы он обратился к врачу, в частности, к сосудистому хирургу или к ангиохирургу. Угу. Эм... Скажите, а вот часто, если ну, подивиться, облитерующие атеросклерозы нижних концевок а поруч завжди пишут с курением. Курці, що це є застереження для багатьох курців, щоб що вони звертали на це увагу і так далі. Чи це дійсно просто, як знаєте, залякують курців, щоб менше корили? Я ну вибачте, що так кажу просто. Чи дійсно от куріння, і при тому такі хронічні курці, які вже довгий час довго тривали, це все таки впливає на це захворювання, на розвиток цього захворювання? Вы знаете, скажу достаточно просто да. и примитивно. Еще, будучи студентом, нам вбивали в наши юные головы о том, что курение вредит не только раку легких, появлению этого заболевания онкологического, но и появление прогрессированию атеросклероза, обретирующего атеросклероза. Mm -hmm. Вот уже работая в клинике, в этой серьезной клинике порядка 18 лет, я не видел ни одного человека который поступил бы к нам в клинику на подобного рода операции кто бы не курил вот такого я не видел под цены, цены, цены поэтому э -э цены. думайте сами решайте сами вредно это или полезно но во всяком случае факт остается фактом. Все взаємозв'язок, я так розумію, і досить неприємний. Тому от слухайте, слухайте, часто таке буває і це, правда. Тому, будь ласка, 223-09-71, Ми готові далі вас слухати і вже приймати ваші дзвінки. Так, ну скажімо так, для того, щоб все-таки був діагноз. Зараз це люди почнуть телефонувати, а я бачу, що вже готують дзвінки. Вертимент там ноги болять, там ще щось. Це ще не означає, що є якісь ознаки даного захворювання. Є все-таки діагностика, і слава Богу, в Україні методи діагностування вже на нормальному рівні, на потужному, зокрема, от вони сидуть у вас. Скажіть, для того, щоб встановити, нагадайте нам такі діагности, як аблітеруюча атеросклероз а, кінці вокруг, яке діагностування про ну, окрім того, що лікар дивиться це, зрозуміло. Які ще діагностичні методи на сьогодні використовуються? Сразу бы хотел разделить. Есть э, вот это, этот ваш вопрос, <как> поступая к, на поликлинический прием к доктору, угу. проводится весь объем амбулаторных исследований в, в силу возможностей любой амбулатории. Угу. Э, у нас э, в институте это достаточно серьезная и мощная клиническая база, которая уже на э, поликлиническом приеме позволяет э, практически с, с точностью 95-98 процентов поставить диагноз, локализацию поражения mm -hmm. и дать рекомендации в последующем, что делать э, с этой проблемой, естественно, где э, нет сосудистого хирурга, где нет э, определенного э, скажем, определенной аппаратуры, инструментальных методов исследований, в частности, элементарного доплера, это УЗИ сосудов, ультразвуковое дуплесное mm -hmm. сканирование. Дуплесное сканирование позволяет с большой точностью м, оценить возможности помощи, поставить диагноз, оценить возможности помощи в последующем и направить этого больного, этого пациента уже в специализированное отделение, где ему окажут должную помощь. А поступая в стационар, mm -hmm. здесь, безусловно, Диагностическое исследование включает очень много моментов: начиная с э, рентген-контрастной ангиографии, заканчивая компьютерной томографией э, в ангиографическом режиме, э, исследование микроциркуляторного русла, это уже достаточно большой mm -hmm. такой объем, он э, богат медицинскими терминами, поэтому я не буду на, на этом останавливаться. Могу сказать только одно: что вот эти жалобы, с чем приходит больной, они, э, с жалобами перемежающей хромоты в клинику. Mm -hmm не всегда говорят о том, что у человека есть облитерий роз. Не всегда, но это э, жалоба, которая фактически на процентов 70, грубо говоря, 80 подтверждает правильность этого диагноза. Зараз мы продолжим. продолжим, у нас идут звонки, очень прошу говорить вы в эфире. Здравствуйте. Добрый Здравствуйте. день. Скажите, пожалуйста, вот мне 58 лет, но у меня уже очень давно болят ноги, большие проблемы, в общем-то, с ногами, тяжело ходить там, и, в общем, целая история. Я неоднократно ходила к врачу, к хирургу обращалась, он посмотрит, ну что, там молодая, красивая, значит, что, ну, у вас плоскостопие, у вас это, естественно, ноги болят. Я говорю, дело не в плоскостопии, понимаете, у меня, я не могу ходить, у меня там это. Ну, вот, да, все нормально, у вас из-за плоскостопия, ну, тут у вас и вены. Ну, в общем, короче говоря, ну, что я вам скажу, это вам 58 лет, все. И вот это, ну, как бы так и заканчивалось. Сделала я когда-то давно вот это доплер, вот, так, как вы сказали, УЗИ. Так. Значит, посмотрел, посмотрел, послал хирургу, он говорит, я тут ничего не понимаю, идите к нейропатологу. Нейропатолог посмотрел, ну, тут что, ну, тут у вас почти атеросклероз, ну, что я могу сказать? Это серьезно, ну, вас возраст, и вот на этом все заканчивается. Скажите, вот что можно, какую диагностику сделать? Вот, может, УЗИ какие-то сейчас появились, нижних конечностей, там, верхних, вот у меня с руками там проблема. Вот что нужно сделать, чтобы как-то определить, и куда вообще обратиться? Потому что в нашей поликлинике, ну... Ну, просто вот... Скажи, ну, пожалуйста, скажи, пожалуйста, вы сейчас там Спасибо. еще зазначили, что у вас с венами есть проблемы. У вас есть варокос, или да. нет? Ну, варикоз есть, да, на одной ноге. Так, да. дякую, мы Как вас зовут, простите? Как звать еще вас зовут? А, поговорили. Так, ничего страшного. Э, э, я могу только одно сказать, что э, с тем набором заболеваний, которые есть, угу. необходимо просто обратиться к нам в клинику, к нам в институт, и, безусловно, мы вам поможем э, в этой ситуации, и поставить диагноз, и, я думаю, назначить адекватное правильное лечение. Я бы хотел уже, скажем, пользуясь тем, что мы начали этот разговор с диагностической базы, немножко в этом русле его продолжить. Если... это институт Шалимова, потому сейчас буду запитание, куда извертаться снова. Это находится институт Шалимова, там работает Андрей Бацай. Улица Летящика Героя Севастополя, так. 30. Ну, я думаю, все знают. Так, так. Дякую. Так, мы продолжим на диагностировании, прошу. Так вот, что касается э, диагностической базы, когда э, поставлен клинический диагноз, облитриющий атеросклероз, э, и человеку рекомендуют поступить в клинику для дальнейшего прохождения лечения, консервативного, либо же оперативного лечения, э, ни в коем случае не стоит отказываться пациенту, ни в коем случае не стоит идти по пути, скажем, такого наименьшего сопротивления успокаивать самого себя тем что э, это пройдет через некоторое время э, боль уменьшится или я буду принимать обезболивающее и буду чувствовать себя лучше это заболевание коварно тем что э, отсутствуют на данный момент какие-либо препараты медикаментозные которые могли бы остановить это заболевание э, ну хотя бы значимо на процентов 60-70 то есть, консервативное лечение в всем опытании. Когда присутствует работает, уже окклюзия сосуда, сосуд закрыт, uh -huh. пока еще, к сожалению, наука не придумала какое-либо консервативное uh -huh. лечение, которое могло бы, принимая, скажем, в виде капельницы или таблетки какой-то препарат, чтобы эта окклюзия растворилась и просвет сосуда восстановился. Uh -huh. Уже подходя, подходя к плавно к вопросу решения вот этих проблем окклюзионного поражения, я уже хочу нацелить на то, что Люди, достаточно грамотные приходят, э, начитанные где-то, скажем, в какой-то доступной литературе, э, уже знают о том, что есть оперативное лечение, это большая хирургия, когда этот участок артерии либо шунтируется, либо протезируется, и кровоток mm -hmm. восстанавливается. Либо же существуют мини-инвазивные методы, так называемые эндоваскулярные методы, когда с помощью э, стентирования можно решить эту проблему без... Разреза кожи, без введения в наркоз. Более того, значимо сокращаются сроки после операционного лечения. Если скажем, при обычных открытых методиках после операции болью находится в клинике порядка 80 дней, угу. то угу. Я имею в виду 8-10, не 80. О, Боже, мне пришлось 80 дней. Думаю. Нет, нет. Ничего, порядка судите, недели, а, е... от силы полутора недель. Угу. То при выполнении эндоваскулярного вмешательства, при выполнении стентирования пациент угу. находится в клинике 1-2 дня. Мы сейчас поговорим, я так понимаю, что есть случаи, когда может работать только большая хирургия, как Вы заявили? А тому, що вже в такій ситуації, коли міні-інвазивні технології в цьому питанні допоможуть. А є коли, скажімо так, мале інвазивне втручання може допомогти? У нас є додзвонювач, після того продовольчимо. в вихіді. Алло, добрий день. Добрий день, прошу. Андрій Николаевич, скажіть, пожалуйста, а как ви относитесь к лечению, консервативному лечению, может быть э, на що начальних стадіях, в якщо э, приймати кровати ну, ГАБЕСТ? Вот такие лечебные, если вам известны такие. Так, зрозуміло, как <дяком>... Как вы к этому относитесь? Так, зрозуміло, дякую. А если будет один звонок, еще приймем. прошу. Спасибо за вопрос. К сожалению, тот метод лечения, который вам сказали, это не лечение бритерещета расклероза, это лечение, скорее всего, проблем ортопедических, проблем, которые связаны с поражением позвоночника. А вот что касается консервативного лечения бетеричного склероза, это возможно. Возможно только на начальных этапах развития, когда это окклюзионное поражение незначимо. По сути дела, тогда и человек не предъявляет жалобы по помощи в виде этой так называемой перемежающей хромоты. Mm -hmm. Его заставляет остановиться появление боли в ноге порядка через 500-600 метров. А это... То, что не мешает качеству жизни больного. Поэтому зачастую они не обращаются, пациенты имеются в виду, не обращаются с этими жалобами к сосудистому хирургу. А обращаются тогда, когда эта хромота перемеж сокращается значимо до 100 метров и менее. Поэтому фактически лечение консервативное, оно показано только на начальных этапах, которые выявить ну, порой иногда трудно из-за низкой обращаемости больного. Так, еще один звеночек прошу говорить в эфире. А, добрый день. Добрый день. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот у меня три года назад было заболевание это самое, герпес. И по скорой помощи врач определил и сказал, что мне дорог каждый час. Но я, меня не госпитализировали в этот день, а врач пришла только через трое суток, короче говоря, задержали меня. И у меня теперь получается, что левая нога поражены мелкие нервные окончания. И вот я практически уже три года не могу ходить. У меня вот что мне делать. Спасибо за вопрос. Угу. Я бы посоветовал вам все-таки пройти диагностику. Диагностику не только заболеваний периферических нервов, но и сосудов нижней конечности, потому что зачастую инфекционные поражения. Вирусно-инфекционные поражения вызывают органические поражения в сосудах, в мелких сосудах. И это может привести к артериальной недостаточности. Для того, чтобы дифференцировать, разграничить, существует у вас только лишь периферическое нервное поражение, либо уже присоединилось артериальное поражение, для этого стоит обратиться к нам, либо к любому сосудистому хирургу, у которого есть под рукой хорошая диагностическая база. Ще раз нагадую, це інститут Шалімова. Я на останах нас немає часу, але я все-таки хочу те запитання, на якому вже наголосила. Ви зрозуміли, що не досить детально, але наша наступна зустріч ми візьмемо якийсь один напрямок. Ну, і будемо вже детально говорити, як це може відбуватися. Хоча я розумію, що хірургічне втручання на словах проговорити можна так, тільки, знаєте, якимось метафорично у вигляді такому, тому що треба це бачити. Хірургія це не просто поговорили там і все. Але будемо вас запрошувати, продовжимо. Єдине, скажіть, ну чи завжди оці Инвазивные методы могут быть использованы при трансплантативном или облитующем нижних концевок? Или же уже случаи, когда только такая большая хирургия может работать? Ну, на данный момент э, существуют четкие показания да. к применению, когда применяется открытая технология, угу, угу. когда выполняются эндоваскулярные методы. Э, для э, человека, который бы хотя бы немножко знаком с этим, э, и скажу просто, когда вот эта окклюзия, которая присутствует в артерии, она не превышает больше, чем 10 сантиметров, mm -hmm. и эта окклюзия не осложненная, то есть это бляшка, скажем, на начальных этапах that своего развития, really, that... mm -hmm. тогда возможно применить этот метод. Mm -hmm. Когда э, существует продленное поражение и многоуровневое поражение тогда выполнить эндоваскулярно будет крайне затруднительно. И в большинстве случаев прибегают к открытому способу. Но появилась так называемая новая технология сейчас, как за рубежом, так и у нас. Называется технология гибридных оперативных вмешательств. Когда за один день, за один операционный день... Выполняется и эндоваскулярное вмешательство, mm -hmm. и открытое вмешательство. Это фактически э, как альтернатива большому оперативному вмешательству, для того, чтобы э, не вводить в наркоз человека с э, массой сопутствующих заболеваний и не осложнять последующий послеоперационный период. Поэтому э, эти операции проводятся у нас, достаточно широко они проводятся. Для этого нужно только очень серьезное технологическая база. Это очень перспективное направление, uh -huh. Uh -huh. потому как еще раз коснусь проблемы меньшего количества послеоперационных осложнений. коли э, присутствують і ендоваскулярне мішательства і відкритий способ. Вам дуже сьогодні буду дякувати. Обов'язково побачимося до зустрічі. Андрій Бицай, кандидат медичних наук, старший науковий співробітник відділу хірургії, магістральних судин інституту хірургії та трансплантології імені Шаліма був гостем нашої студії. Ну що маємо з вами сьогодні п'ятницю, 27 червня. переходимо до третього блоку. І сьогодні будемо говорити, ну таке вже знаєте дійсно, як перед вихідними. Будемо говорити про кімнатні рослини. До речі, існує така цікава легенда, що прекрасна вит... Менера, вдаючись до любовних утіг, опустила туфельку. І туфелька богині кохання перетворилася в чудову квітку, яка символізує пристрасть. І ця квітка, ну я думаю, що всі вже здогадалися. Орхідея про неї поговоримо наступному блоці. Не перемагайте.